Этот комплекс для вас — готовое решение для защиты от любых простуд, всего в одном пакетике. Напрямую защищает от всех вирусов и бактерий, укрепляет легкие и создает защитный барьер от инфекций в дыхательных путях. Поднимает собственный иммунитет, дает тонус и энергию и повышает устойчивость к стрессу и неблагоприятным факторам. Переохлаждение, недосып, физические и нервные перегрузки.